ну да, это прям с парада Держите для нас, ребята. Проехали они через площадь у них и доехали до нас. Ох, Квартира, Вот смотрите, здесь должен был висеть телевизор. Автономное отопление, кондиционер. На крыше стоит, тут mm -hmm. воздуховоды mm -hmm. с кондиционера идут. Mm -hmm. Вот это такие вот сиденья. Сиденья, супер просто. Спиночки, ручки поднимаются, mm -hmm. все как полагается. Mm -hmm. ну, понятно. Раскидывается, все работает. Mm -hmm. Вот скажи, почему в такой машине не воевать? Вот номер Что он новенький. Вот скажи, почему так не воевать, а? Mm -hmm.

Это, так сказать, творческий псевдоним на этой работе. По-другому уже не назову. За 4 месяца службы это можно уже назвать работой стало для меня. Агрегат, который стоит за мной, называется 2С-19. Просто Простонародием ста. Это, так сказать, трофей. Забранный в украинской армией. А после боя под Старобешево в принципе, Старобешевский район. С оттуда бежала украинская армия и оставила нам, так сказать, такой подарок, который теперь будет воевать на нашей стороне. И теперь будем восстанавливать, чтобы их же снаряд, получается, летел в их же сторону. Знали, как оно, когда по нам работает.